Stimați concetățeni, dragi prieteni, stimați reprezentanții mass mediei, bună ziua! Suntem astăzi aici, la Orhei, cel mai frumos și mai dezvoltat oraș din Republica Moldova. Acolo de unde a început istoria de succes a frumoasei noastre echipe, a echipei Partidului Politic Șor. Și sunt convinsă că de aici va începe și istoria de succes a întregii țări, a Republicii Moldova. Nici nu puteam să organizăm acest eveniment în altă parte decât în cel mai luminos și în cel mai amenajat oraș din Republica Moldova. Astăzi am finalizat prima etapă a campaniei electorale. Timp de 20 de zile am mers în satele și orașele țării pentru a prezenta cetățenilor programul nostru electoral Moldova 2024. Am fost în sute de localități și m-am întâlnit cu mii de cetățeni, cu tineri și bătrâni, cu oameni de diferite profesii, cu oameni de diferite viziuni și naționalități, care au salutat programul nostru electoral și așteaptă implementarea lui cât mai urgent. Astfel, astăzi avem un document finalizat, care oferă răspunsuri și soluții concrete pentru fiecare problemă cu care se confruntă cetățenii în Republica Moldova. Stimați concetățeni, anume președintele țării trebuie să fie acel părinte a națiunii și acea punte de legătură între guvernare și popor. Eu personal consider programul prezidențial Moldova 2024 o linie directorie care arată încotro trebuie să meargă țara, nu spre est și nu spre vest, să nu tindă spre împrumuturi străine, să nu divizeze cetățenii pe criterii etnice, pe principii lingvistice sau altele. Moldova are calea ei de dezvoltare, calea dezvoltării economice, calea modernizării infrastructurii, dezvoltării industriei, o țară cu un sistem social bine dezvoltat și cu salarii și pensii decente. Așa cum am mai spus, mă voi concentra pe patru direcții prioritare: infrastructura și dezvoltarea regională, agricultura, protecția socială și medicina și, desigur, lupta cu corupția. În primul rând, trebuie să relansăm economia, să construim fabrici și uzine de stat, să asigurăm o agricultură performantă, să fortificăm rolul statului din punct de vedere economic și financiar. Iar pentru aceasta, eu voi cere instituirea monopolului de stat la importul și comercializarea produselor din tutun și alcool, venituri cu care inclusiv vom suplini considerabil bugetul statului. Aceste surse ne vor permite să dezvoltăm infrastructura, în special cea rurală. Așa cum am promis, în 4 ani ne vom concentra pe repararea și iluminarea drumurilor din țară, atât la nivel național cât și local. Dezvoltarea infrastructurii va atrage investiții, accentuez, investiții și nu credite străine, investiții care vor asigura locuri de muncă bine plătite. Anume pe această metodă a mers președintele partidului, domnul Ilan Șor, aici, la Orhei, și cu toții vedem rezultatul într-un timp foarte, foarte scurt. Investițiile și majorarea veniturilor la buget vor crea condiții să realizăm un obiectiv major: dezvoltarea satelor noastre, lăsate în voia întâmplării de aproape 30 de ani. Așa cum am promis, voi mai elimina acel hotare dintre sate și oraș. Vom redeschide școli și grădinițe, puncte medicale, parcuri de agrement în fiecare localitate. Vom asigura conectarea la apă potabilă de calitate și vom asigura și la rețeaua de gaz toate localitățile din Republica Moldova. Peste 4 ani nu vor exista sate fără iluminat stradal. Iar în cel mai scurt timp vom implementa o concepție rutieră care să asigure circulația transportului public de la sat în centrul raional de câteva ori pe zi.
Nu ne putem închipui țara noastră, Republica Moldova, fără o agricultură performantă. Iată de ce am propus un șir de măsuri concrete în acest sens. În primul rând, vom construi un sistem modern și eficient de irigare la nivel național. Eu, în calitate de doctor în știință, știu cum se face acest lucru și știu cum în 4 ani de zile am putea soluționa problema secetei în Republica Moldova. De asemenea, vom acorda subvenții oamenilor de la sate pentru întreținerea animalelor domestice pe lângă casă, care de asemenea este o problemă. Vom construi fabrici de prelucrare a materiei agricole în raioanele unde va fi nevoie. În așa fel, producătorii vor fi siguri că vor fi asigurați cu piață de desfacere și vor produce mai mult, vor cultiva mai mult. Este păcat că Moldova, având soluri fertile, cu o bunitate sporită, având vii și livezi înfloritoare, să cumpere fructe și legume din toată lumea, în timp ce câmpurile noastre, multe, stau pârloagă sau putrezește roada pe dealuri. Iată de ce voi insista ca producătorii autohtoni să fie protejați de stat. Statul să devină principalul consumator al productelor autohtone. Statul trebuie să reglementeze prețurile, importul și exportul. Eu consider necesară implementarea unui program special care să asigure agricultorii cu credite performante, mai exact cu 0%. Atât rușii cât și europenii trebuie să aștepte cu nerăbdare fructele și legumele aromate și sănătoase din Republica Moldova. De asemenea, avem nevoie urgent de un program național pentru valorificarea potențialului turistic, ca să arătăm întregii lumi cât de frumoasă este Republica Moldova. Programul nostru prevede acordarea din partea statului a unui suport în mărime de la 5.000 până la 10.000 de euro pentru cei care vor construi pensiuni agroturistice, mai ales în localitățile rurale, care sunt foarte multe locuri frumoase la noi în țară, în Republica Moldova. Stimați concetățeni, principalul scop al tuturor acțiunilor și măsurilor pe care le-am prezentat mai sus este să asigurăm oamenilor condiții bune de trai, venituri decente și un sistem social bine dezvoltat. De condiții bune trebuie să se bucure și să beneficieze toți, inclusiv tinerii, pentru care am prevăzut un program special pentru stimularea angajării lor în câmpul muncii și pentru care vom asigura indemnizații de până la 24.000 la naștere și alocații lunare pentru îngrijirea copilului până la 18 ani. Fortificarea economiei va permite majorarea salariilor. Noi ne-am propus ca obiectiv ca până în 2024 salariul minim în Republica Moldova să fie de 10.000 de lei. Dar într-o măsură mai mare, noi ne-am gândit la pensionari, la părinții noștri, care ne-au oferit tot ce au mai bun, la cei care au construit acest stat, iar acum sunt nevoiți să-și petreacă bătrânețea în deznădejde și în sărăcie, cu o pensie care nu acoperă nici măcar minimul de existență. Iată de ce majorarea pensiei mâine până la 5.000 de lei este, dacă vreți, prioritatea numărul 1 a echipei noastre, imediat ce reușim să relansăm economia. Între timp, vom implementa un șir de programe și proiecte sociale pentru bătrâni și pensionari cu venituri mici. Vom transforma rețeaua de magazine sociale în magazine de stat, unde beneficiarii vor putea procura mărfuri la jumătate de preț. După același model, vom aduce farmaciile sociale în fiecare localitate din Republica Moldova, iar pensionarii vor primi gratuit medicamentele de bază. De asemenea, voi obține ca statul să ofere alocații lunare pensionarilor în sumă de 1.000 de lei pentru coșul alimentar și să acopere jumătate din cheltuielile la plata pentru serviciile comunale. Și, în afară de aceasta, ca fiecare pensionar să aibă posibilitatea, odată în an, să meargă gratuit la sanatoriu, acolo unde, într-adevăr,
după o viață de muncă, merită. Combaterea corupției, într-adevăr, rămâne o prioritate pentru echipa noastră. Crearea condițiilor decente de trai ar descuraja, în mare măsură, corupția din țară, iar instituirea curților de jurat, pe lângă instanțele de judecată, pe exemplul țărilor dezvoltate, ar asigura un act al justiției corect, dar și creșterea încrederii în justiție. Noi credem că judecătorii, procurorii, șefii de poliție trebuie aleși de către popor, de către cetățeni. Acest lucru îi va responsabiliza. După cum știți, stimați cetățeni ai Republicii Moldova, președintele țării este garantul suveranității, independenței naționale, a unității și a integrității teritoriale a țării. Conducându-mă de aceste prevederi constituționale, în calitatea mea de șef al statului, voi uni, voi consolida toți cetățenii, indiferent de naționalitate, limba vorbită sau locul aferii, îi voi consolida în jurul unei singuri idei naționale, de a renaște Moldova, de a o transforma într-un stat modern, un stat dezvoltat, cu o economie în creștere și cu cetățeni înstăriți. De asemenea, voi folosi competențele pe care le oferă Constituția șefului statului în domeniul politicii externe. Voi negocia și voi semna tratate internaționale doar în interesul cetățenilor din Republica Moldova și în interesul țării. Voi asigura relații bune cu vecinii noștri. Voi purta un dialog civilizat și sănătos, aș spune, atât cu Estul cât cu Vestul. Republica Moldova nu trebuie să aleagă între Est și Vest, dar trebuie să beneficieze de o colaborare bună cu toată lumea. Stimați cetățeni, noi am demonstrat că avem un program realist, testat deja aici la Orhei, în Taraclia și în alte 10 de localități. Le-am prezentat oamenilor nu doar probleme, dar și soluții concrete. Reamintesc, echipa noastră de fiecare dată își îndeplinește promisiunile. Дорогие друзья, мы команда Созидателей. Призываем все конструктивные силы присоединиться к нам и поддержать нас в выполнении программы «Молдова-2024». За время этой кампании на каждой из встреч я убеждаюсь, что наша программа отвечает ожиданиям людей. Люди устали от политики, и мы предлагаем им альтернативу. Мы единственная партия, которая ориентирована не на те или иные внешние силы, а на внутреннее развитие нашей страны, на внутреннее развитие Молдовы. И мы будем рады поддержке всех, кто разделяет наше стремление к созиданию. А таких, я знаю, очень много. Хватит разделять общество. Хватит сеять вражду. Пришло время объединиться. Давайте вместе сделаем нашу страну сильной и дадим людям то, чего они действительно хотят, и то, чего они действительно заслуживают. Эмфимал, стимат читатень, драч колеч. Vreau să vă mulțumesc tuturor și fiecare în parte. În primul rând pentru susținerea atât la colectarea semnăturilor, cât și în această campanie care încă continuă. Vreau să-l mulțumesc pe fiecare cetățean în parte cu care am avut posibilitatea să mă întâlnesc și să discut în această campanie care continuă. Adresez mulțumiri fracțiunii parlamentare a Partidului Politic Șor, dar și colegilor din teritoriu care mă ajută enorm și care au demonstrat încă o dată că am cea mai puternică și cea mai profesionistă echipă. Și bineînțeles, îi mulțumesc președintelui nostru, domnului Ilan Șor, pentru toată încrederea și sprijinul pe care mi l-a acordat. Mai avem o etapă importantă în fața noastră. Noi suntem plini de forțe și suntem siguri că vom trece și această etapă cu succes. Așa cum am demonstrat și în această campanie, nu ne este frică de obstacole. Știm să trecem prin greutăți pentru că avem sprijinul oamenilor. Cetățenii ne susțin, dar aceasta este cea mai importantă dovadă că Moldova merită schimbări și că noi le vom asigura. Vă mulțumesc foarte mult!
Добрый день, Иван Миронович. Здравствуйте, Елена Борисовна. Хочу еще раз поблагодарить за доверие, которое вы и партия ШОР оказали мне, выдвинув кандидатом в президенты. Буквально сегодня мы закончили первый этап предвыборной кампании. Хотелось бы рассказать, как проходит кампания, поделиться с вами впечатлениями. Во-первых, Елена Борисовна, вы являетесь неотъемлемой частью этой команды. Во-вторых, с удовольствием слушаю вас. За эти 16 дней мы провели сотни встреч. Мы встречались с тысячами избирателей из всех районов Молдовы. Конечно, очень-очень много проблем. Люди устали. Люди устали от бесконечной грязни и ругани наших политиков. Люди устали от безденежья, от безработицы. Люди устали от проблем. Люди устали ждать родных, уехавших за границу. Люди устали слышать то, что они не хотят уже слышать. Ситуация в районах тяжелая. В большинстве сел нет дорог, нет освещения. Люди жалуются на такую жизнь и жалуются на то, что когда дождь или слякоть осенью или весной, там невозможно. Освещение и так далее, и так далее, и так далее. Да, я четко уверен, что на уровне всей страны этим должна заняться центральная власть. И в первую очередь инициатором инфраструктурной революции должен выступить президент страны. Мы четко понимаем, как это сделать, потому что мы это уже один раз сделали. Я уверена, что с вашей личной поддержкой, с поддержкой нашей грамотной команды, через 4 года в Республике Молдова все города и все села будут выглядеть так, как сегодня выглядит Аргеев. Люди действительно заслуживают перемен. Елена Борисовна, однозначно, мы подставим плечо, мы обеспечим, чтобы это сделать. Я вам это гарантирую. Пожилые люди жалуются, что пенсии не хватает на жизнь. Им приходится буквально выживать, экономя на всем. На еде, на одежде, на отоплении. И такая в их словах безысходность, такая обида на государство, которому они отдали все силы, свою жизнь. Оно их бросило на произвол судьбы. Елена Борисовна, к сожалению, я вынужден констатировать, что они имеют право на эту обиду. Ведь мы с вами знаем, Елена Борисовна, что на протяжении крайних 30 лет государство вспоминало о людях только тогда, когда им нужно было их голосовать перед выборами. Никто ничего для них реального не сделал. Да, когда мы пришли в Аргеев, к сожалению, мы увидели эту картину. И мы начали с этим бороться. Мы придумали проект социальных магазинов, где товары для людей должны стоить ниже. Таким образом, чтобы люди экономили деньги. И косвенно мы поднимаем им пенсии, не будущую власть. Сегодня этот проект национального значения. Этот проект присутствует практически во всех населенных пунктах нашей страны. Мы придумали проект социальных аптек. И сегодня такие аптеки открыты уже в Аргееве, в Тараклии, вскоре будут открыты по всей стране. Да, я четко понимаю и уверен, что это очень сегодня важно. Мы создали проект «Золотой возраст», чтобы дать возможность коммуникации, дать возможность общения людям. И проект удачно пошел, опять же, по всей стране. Вы знаете, Елена Борисовна, я скажу, что мне очень хочется, я мечтаю, я уверен, что мы этого добьемся, чтобы пенсионеры наши жили не то, что ни в чем не нуждаясь. Я всегда говорил, что я хочу жить так, чтобы пенсионеры Молдовы помогали своим внукам, а не наоборот. Я уверен, что мы сможем это сделать. Я также, к сожалению, вынужден констатировать, что мы внесли
парламент законопроект, вы знаете об этом, о том, чтобы были мобильные социальные аптеки, чтобы мы могли их быстро создать. Но, к сожалению, нашим коллегам, как всегда, важнее другие приоритеты. Да, я сегодня четко понимаю и осознаю необходимость этих программ, которые должны поднять уровень жизни пенсионеров в нашей с вами стране. Я убеждена, что социальные магазины и социальные аптеки должны стать государственными, что наши пенсионеры должны жить полноценной жизнью. И для этого необходимо радикально пересмотреть систему социального и пенсионного обеспечения. Государство обязано компенсировать до 100% затрат на медикаменты и доплачивать компенсацию на питание. А социальный работник должен стать и другом, и помощником по хозяйству, и если надо, то и сиделкой. Абсолютно согласен, Елена Владимировна. Я считаю, что это должно стать национальным приоритетом. Жизнь пенсионеров здесь и сейчас радикально изменить. Не пустые обещания, а с завтрашнего дня надо улучшать жизнь. Повышать пенсии – это все, о чем вы сказали. И я уверен, что вы, как президент, сумеете этого добиться. А команда партии, в которой есть сильные специалисты, подстрахует, подставит плечо и сделает так, чтобы это случилось здесь и сейчас, как всегда это случалось, где была партия ШОР. Страшная картина. Обезлюдевшие села. Во многих совсем нет молодежи. Во время поездок по стране я окончательно убедилась, что Молдова стоит на краю демографической пропасти. Елена Борисовна, вы знаете, к сожалению, и здесь вы правы. И опять же, возьму пример Аргеева в 2015 году. Когда мы пришли, мы увидели такую же картину. Дети живут с бабушками и с дедушками, потому что родители на Западе. Мамы боятся рожать, потому что не знают, хватит ли денег, чтобы прокормить семью. И тут у нашей команды родилась идея создать проект «Материнский капитал». И уже как 5 лет в Аргееве при рождении первого ребенка мама получает 7 тысяч лет, при рождении второго и последующих 10. И эта программа успешно идет вперед. Сегодня мы рассчитываем, мы очень хотим, чтобы эта программа стала национальной. Вторая проблема – это наши мигранты. Вы знаете, к большому сожалению, мы вынуждены сегодня констатировать факт, что люди живут за рубежом, потому что дома им сложно. Они не могут найти работу. Есть масса других проблем. Именно поэтому мы придумали проект «Возвращенцы». Мы стимулируем людей возвращаться домой. И именно город Аргеев первый, кто открыл первое свое представительство в Италии. Потому что мы хотели и хотим сегодня привлечь наших людей домой. Да, мы впервые, кто смогли сделать индемнизацию единоразовую в 10 тысяч рублей. Пусть это небольшие деньги, но людям покрывала стоимость билета домой. Какие-то первые деньги на расход. Плюс мы льготами освобождаем от всех налогов, уплачиваемых в городе. Мы даем, помогаем найти работу. Мы делаем все, чтобы люди могли быстрее ассимилироваться и начать нормально жить здесь, у себя дома. Нам в Аргееве удалось создать рабочие места, и люди нашли себе работу. И сотни семей за эти 5 лет вернулись домой, в Аргеев, в родной город. Мы этому безумно счастливы. Да, мы хотели эту программу сделать национальной. Мы сделали законопроект, мы подали в парламент, но, к сожалению, мы не увидели отклик наших коллег. Хотя я считаю, что сильный президент должен сосредоточиться на возвращении людей домой. Мы должны сделать так, чтобы наши люди вернулись домой, обеспечить их работу, дать им комфортную жизнь. Потому что мы без людей страну не построим. Нам нужно вернуть людей домой, и это должно стать приоритетом. Мы должны сделать так, чтобы мамы не боялись рожать, чтобы у них были деньги. Мы должны улучшить демографическую ситуацию. Я уверен, что именно президент должен контролировать, мониторизировать и делать так, чтобы это фактически произошло. А команда партии, имея уже опыт, который мы сделали, всегда поддерживает и сделает так, чтобы это произошло. Знаете, Владимир Иванович, такая болезненная реакция на наши успехи. Это не лучшее качество нынешнего политического класса. И выплата материнского капитала, и строительство социального жилья для молодых семей, и программы стимулирования возврата наших граждан на родину должны лечь в основу государственной программы преодоления политической и демографической ситуации в стране. Проехав по умирающим селам, я понимаю, что это абсолютный приоритет. Да, именно так, вы абсолютно правы, я уверен, что вместе мы этого добьемся. Юрий Миронович, во время поездок по стране бросается в глаза то, насколько пострадало от засухи сельское хозяйство.
Лена Борисовна, к сожалению, проблема сельского хозяйства очень большая в нашей стране. Отсутствие ирригационной системы сегодня показывает свой плачевный результат. Вы посмотрите, к примеру, возьмем государство Израиль, где чернозема практически нету, а дают 3-4 урожая в год и еще экспортируют. И они крупнейшие экспортеры. Посмотрите, что происходит в Молдове. Стыд, срам и позор. Мы, аграрная, сельскохозяйственная страна, вынуждены импортировать сельхозпродукцию. Почему? Потому что государство просто не интересует эта отрасль. Потому что государство не вкладывало ни одной копейки. Государство не делало ничего. Сегодня необходима тотальная модернизация. Необходимы срочные вложения больших инвестиций. Необходимо создание ирригационных систем и многого другого. Да, у партии на этот счет есть предложение, которое мы начали внедрять в коммуне Жоро-Демюжник. Это создание коллективных хозяйств. Ведь для крупных инвестиций нужна консолидация земель. Нужно сделать так, чтобы фактически можно было вкладывать в большие территории. Коллективные хозяйства позволят сегодня, во-первых, сделать большие инвестиции. Позволят увеличить доходность для людей. Позволят реально поменять конструкцию сельского хозяйства в нашей стране. И это единственный выход, как возродить нашу страну. Ведь посмотрите, мало того, что проблемы у сельского хозяйства, проблемы и у людей, которые свои земли вынуждены были отдать, не имея денег на обработку, в крупные хозяйства, которые платят им мизер. Это неправильно, это несправедливо. Государство обязано инвестировать в создание коллективных хозяйств. Государство обязано дотировать техникой, семенами, всем необходимым, чтобы коллективные хозяйства по всей стране заработали. Чтобы люди со своих земель могли начать зарабатывать деньги. Чтобы земля давала нам 3-4 урожая, которые мы могли бы не только пользоваться сами, но еще и экспортировать. Мы обязаны возродить сельское хозяйство в нашей стране. По-другому не может быть и не будет. Я уверен, что если президент возьмет это под личный кураторство, будет ежедневно мониторить процесс, начиная от внедрения законодательной базы до исполнения этой законодательной базы всеми необходимыми лицами, мы сможем это быстро реализовать. Да, Илья Мирович, тем более, что вы знаете, что моя докторская диссертация именно основана на решении этих проблем. И я уверена, что за 4 года можно будет реализовать этот комплексный план и вернуть Молдове славу цветущего сада. Я бы дополнила его идею, что государство должно создавать для таких хозяйств режим наибольшего благоприятствования, централизованно закупать продукцию по рыночным ценам, создавать сеть государственных перерабатывающих заводов, ввести тарифный барьер для импортной сельхозпродукции. Абсолютно согласен. Мы должны это делать и немедленно. И я уверен, что именно президент должен стать тем, кто начнет жестко внедрять все эти инициативы. Быстро, потому что времени у нас нет. Мы и так потеряли 30 лет. Илья Мирович, на встречах часто спрашивают, где мы возьмем средства на реализацию наших социальных и инфраструктурных проектов. Государство должно самостоятельно начать зарабатывать деньги. И мы знаем, как это делать. Мы доказали, например, маленького Аргеева, что сегодня можно это сделать. Значит, это можно сделать во всей стране. И я уверен, что если президент будет лично контролировать вопросы экономики, если президент будет лично контролировать вопросы финансов, доходности в бюджет, то мы решим эту проблему очень и очень быстро. Я хочу сказать еще один очень важный момент. Вы знаете, многие, я уверен, и сегодня говорят о проблеме юстиции, восстановить суды присяжных, где простые люди будут определять, виновность или невиновность. Да, политики боятся внедрить это, потому что они потеряют контроль над судебной системой. Но пока мы это не сделаем, мы не решим проблему юстиции. Все остальное – это пустая болтология. Это разговоры ни о чем. Коррупцию не победить по-другому. Сегодня мы должны решить эту проблему так. И я уверен, что если президент, который захочет решить эту ситуацию, он ее решит. Вы знаете, я думаю, что это еще и вопрос государственной гордости. Сколько лет ходить с протянутой рукой, умолять, выпрашивать деньги, загонять будущее поколение в неподъемные долги? Я думаю, что это просто стыдно. Кредиты, гранты не решают главную проблему, имею в виду трудоустройство наших граждан.
Инвесторы ищут дешевые рабочие силы. Государственные инвестиции в промышленность должны решать двойную задачу. Во-первых, создавать сильную экономику. Во-вторых, гарантировать высокооплачиваемые рабочие места. Я уверена, что 4 лет для этого вполне достаточно. Однозначно. Посмотрите вокруг. Мы создали то, что сумели создать, и это начало. И прошло всего 5 лет. Мы можем и сделаем гораздо больше. И я скажу еще одну очень важную вещь, что единственная программа, которая не написана ручкой в кабинете, единственная программа, которая не программа, а уже реализация, это программа партии ШОР. Потому что, смотрите, вся наша программа уже реализована. Мы ничего не рассказываем, мы знаем, как это делать быстро. Все остальные, они рисуют программы, оно красиво слышит, но как будет на практике, никто не понимает. Та программа, которую предлагаем мы, она уже реализована, и мы знаем, как ее сделать по всей стране. Я гарантирую, что вся команда партии ШОР во главе со мной будет рядом с вами, поставить плечо и сделать так, чтобы мы вместе реализовали все, о чем мы говорим сегодня. И быстро развили свою страну. Я считаю, что хватит, надо остановить 30 лет произвола и бардака. Мы должны начать уже с завтрашнего дня строить заново нашу республику Молдову. Спасибо, Илья Миронович. Я уверена, что с нашей профессиональной, грамотной командой созидателей мы сможем этого добиться. Молдова достойна перемен. А мы эти перемены обеспечим.